Уважаемый поклонник этого города, я поклон... событийные, конечно, вещи. Это первый, пятый, первый юбилейный, я помню. А, это страшная история с Жигурдой, это ответная история. Вот. И а, мне еще пришлось, хорошо, мне с ним пришлось в Москву потом лететь. Мы же тут остались. Вот. И дом а, седьмой, это тоже естественный процесс. Понимаете, это мне, это, наверное, правильно, что на шестой я не приехал, потому что я в это время снимал кино Иван Сыла, не успел доехать. Не только Киева, потому что сейчас у меня выходит фильм Иван Сыла», и поэтому я с э, Винницу опять приеду, э, так сказать, обязательно с этим фильмом, не считая всех остальных городов Украины. Так что, пожалуйста, следите за рекламой С 3 октября, фильм выходит, и я очень буду рад э, сюда еще раз приехать. Но я думаю, что мы сегодня договоримся, я буду здесь еще раз.